Итак, всем привет! Сегодня я хочу показать вам свой стол. Вы уже видите, наверное, что меня практически не видно за ним. То есть мне не придется наклоняться. Ну, конечно, придется наклоняться, когда где-то что-то, но не так сильно и не постоянно стоять наклонку. То есть я буду вот таким образом стоять и что-то моделировать. Я очень довольна, конечно. Шикарная ширина. Я еще не обустроила полностью комнату, мне только вчера его вечером привезли, только что я его установила, вот немножко даже запыхалась. Сейчас я вам, значит, расскажу, какая у него ширина, ровно 90 сантиметров ширина. Сейчас скажу длину в развернутом виде. У меня полочка стоит не на самом конце стола, потому что она достаточно тяжеленькая такая. А вот здесь видно, да, что ножки, которые открываются, они не до конца. То есть они вот эту часть не придерживают. Я просто боюсь, что у меня впоследствии немножко это все скосится, да, то есть она может вот так упасть туда, загнуться, как, допустим, доска, да, гладильная, когда она, ну, хотя это я, наверное, не думаю, что это ДСП. В общем, я не знаю, но все возможно, доска может прогнуться. Поэтому я подумаю еще, как вот здесь укрепить. Почему ножки не до конца? Потому что они, сейчас немножко попозже, потому что они вот так внахлёст, то есть не внахлёст, а вот так в стык. То есть одна закрывается, вторая закрывается, и по центру они как бы соединяются. Поэтому тут у меня никаких нет дополнительных ящичков. Кстати, ящички здесь, два сверху, один снизу. И ящички с той стороны точно так же, два сверху, один снизу. И одна посередине сплошная такая полочка для того, чтобы туда мне ложить линеечки длинные, какие-то рулоны, да, какие-то бумаги, кальки и так далее. В общем, сейчас я измерю. Так, измерю стол. Я еще сама не знаю, какой он получился. Значит, вот так, 1,5. Вот она, меточка, да? 1,5. И что тут получается? Еще плюс 62. То есть 100... каких 100? 100... 2,12. 2 метра 12 сантиметров. Ширина 90, 2,12. И вот эта серединка, которая... То есть, когда стол будет в закрытом виде, он будет... Ну, чуть меньше 40 сантиметров. Очень даже неплохо. Единственное, что я думала, что мне хватит вот этих ковриков, а сейчас я думаю, что мне нужен будет еще один коврик. И вот надо подумать какую-то подставку вот сюда. Может быть, я даже к ним обращусь. Дополнительно просто, знаете, как какую-то... Может быть, пусть будет дополнительная полочка внутри, да, то есть я ее буду вот так к себе ставить, к себе в свою сторону, может быть, даже две, одна сюда, одна туда будет. То есть, чтобы полочка как раз была от пола до вот этого места, то есть до вот этого вот столешницы вот этой, да, чтобы я уже поставила сюда полочку и не боялась. Она сама по себе тяжелая, но дополнительно я же сюда еще что-то накладываю, что-то легкое, что-то тяжелое, колодки, например, ножницы, они действительно тяжелые. Ну, в общем, вот такая ерунда. Еще не все положила, не всю ерунду, скажем так. И еще с этой стороны полочки, либо вот с этой, да, стороны полочки, можно какие-то еще дополнительные штучки такие, знаете, есть на присосках, например, можно сюда докупить, добавить. В общем, я еще подумаю, но я думаю, что это уже все, это уже лишнее, мне вполне достаточно вот этого места. Я думаю, что самое необходимое, что должно быть под рукой, у меня будет вот здесь. Либо с этой стороны, либо с этой стороны я поставлю, я еще подумаю. Скорее всего, с этой стороны. Почему? Потому что здесь... Мне нужно будет проход. Там у меня машинки будут стоять. Хотя я еще пока не знаю. Кстати, я сейчас снимаюсь с другого ракурса. Вообще с другого ракурса. То есть, по-моему, я пару раз так снималась. И то вот, по-моему, комбинезоны показывала, да, обзор. То есть, я давно хотела именно вот так
сниматься, чтобы сзади меня была белая стена, никаких там дверей, выключателей и так далее, да. Ну, может быть, что-то еще поменяю, я пока не знаю, я пока еще думаю, может быть, я еще что-то, перестановку какую-то сделаю. В общем, я решила сегодня просто сделать по-быстренькому обзор своего стола. Как бы ничего особенного нет. Ну, подумаешь, сколько? 6 задвигушек, одна сплошная большая полка, 2 столешницы, которые закрываются, ну, то есть складываются, и все, да. Но, во-первых, высота у него 92 сантиметра. Вот как хотела, я вот измерила, да, так, прям вот ни миллиметра больше, ни миллиметра меньше, 92 сантиметра. Ну, единственное, что я, когда сяду на табуреточку, ну, здесь у меня нет табуреточки, но меня, наверное, будет не видно, будет нос один торчать. Вот, я же там иногда сажусь и что-то с вами разговариваю, здесь придется стоять. Но я думаю, что ничего страшного, даже, смотрите, я облокотилась, и то мне уже удобно. То есть я уже немножко так отдохнули ножки, в общем, так расслабилась. Я довольна. Единственное, что говорю, надо еще докупить вот такой коврик, и он как раз войдет. Если, допустим, я сюда поставлю полочку, даже, наверное, сейчас вот проэкспериментируем. Если полочка будет стоять здесь, я думаю, что за пару минут ничего не случится нашему столу, моему. Так, сейчас я перенесу. Она съемная. Она съемная, но она достаточно тяжелая, чтобы ее просто поднять и переставить, да. Ну, она легко вот так вот ездит. Вот видите, она получается на весу. Вот они, кстати, не продумали вот этот момент. Она на весу. И я думаю, что все-таки будет прогибаться впоследствии, да, со временем прогнется вот эта часть стола. Но я думаю, что за пару минут, надеюсь, что ничего не случится. Вот у меня 2 коврика, я думаю, 1 еще вполне будет достаточно. И, то есть, мне можно будет не бояться кроить на весь стол. У меня есть еще 1 коврик такой, но он другого цвета, и он у меня уже такой старенький. Этот немножечко еще, знаете, такой... маркер видно, черные крапинки, а тот уже просто весь исполосован. Вот, во-первых, он, смотрите, не того цвета. Во-вторых, он меньше. Так, если здесь я сравняю его, то он у меня получается на целый сантиметр меньше. То есть почему-то, я не знаю. По ширине ровно 60. И этот ровно 60. Ну вот по длине он на сантиметр меньше. Ну меня уже как бы это не устраивает, да. Если уж брать, то точно такой же. И цветом такой же. Этот у меня, я ложу его под машинки. То есть очень даже удобно, да. Машинки не скользят. Когда машинки двигаешь, то есть у меня для машинок столик небольшой. Я его не собираюсь менять, он меня вполне устраивает. Ширина как раз вот под столик. Длина чуть больше, но это не страшно. И он мне как раз там прям вот удобный, да. А такой, сюда я, наверное, закажу еще вот такой же коврик. То есть вот прям мне очень нравится. Я сейчас от греха подальше, наверное, верну полочку на место, чтобы, не дай бог, у меня ничего не прогнулось. И, наверное, свяжусь, может быть, в понедельник с ними, чтобы они мне что-нибудь придумали. Может быть, даже не они придумали, а мы с мужем сами что-нибудь придумаем. Вот, может быть, да, действительно, какие-то 2 полочки, чтобы они поддерживали. Может, я говорю, может быть, даже и одной хватит. И еще я осталась довольна результатом их работы. Я осталась довольна их работой. И я думаю, что все-таки мы обратимся за мебелью, которую я планирую. Либо до ремонта, либо после ремонта. Я думаю, что мы обратимся именно к ним. Потому что мне прям вот понравилось. У меня шкаф, кстати, один большой, такой же, из той же... такого же цвета, из той же древесины, или как это называется, цвет, да? Не помню сейчас, муж помнит. И маленький, как пенальчик, на котором у меня висят нитки. Вот, как бы под цвет.
Единственное, что у меня маленький столик, не под цвет, он у меня темнее, по-моему, венги. Вот. В общем, я осталась довольна. Если мне нужны будут какие-то дополнительные места хранения, я думаю, что все-таки нужны, потому что у меня очень много таких вот мелочей, каких-то коробочек, и они все стоят в шкафу. Я бы хотела бы что-то, все-таки, наверное, попрошу вот сюда еще, как съемные две, может быть, какие-то тумбочки, полочки, да, чтобы они, может быть, даже выкатные. Может быть, нет. Посмотрим. Ну, чтобы они с одной и с другой стороны ставились и стыковались, да. Вот, нужно все это измерить, все это им нарисовать и отдать, съездить отдать, чтобы они мне сделали еще две полочки. Интересно, сколько это будет стоить. Вот этот стол вместе с полкой стоит 25 тысяч. Ну, это на сахалинские деньги, да, то есть, может быть, на материке это будет стоить дешевле. Но хотя наша сахалинская фабрика, к которым я обратилась к первым, мне за такой стол, кроме полок, не предложила, запросил 35 тысяч, то есть на 10 тысяч больше. И еще дополнительно плюс полка, это сколько бы стоило. Ну, то есть это слишком дорого. А в этой фабрике мне сделали все это за 25 тысяч. И я очень довольна осталась, очень довольна. Я сейчас нужно будет порядок навести во всей комнате, во всей мастерской. Ну, я думаю, что этим я займусь все-таки в выходные, потому что работы очень много. И сегодня я просто хотела по-быстренькому сделать обзор стола. И, кстати, я специально записала с разных ракурсов. То есть я сделала камеру выше, камеру ниже, камеру посередине. Просто посмотреть, как это место будет выглядеть со всех сторон. Видно будет, допустим, если я буду на одну камеру снимать, чтобы, допустим, я поднимаю камеру выше, и чтобы было видно и меня, и стол. Так, чтобы прям все было четко. Иначе я так и буду долго-долго редактировать видео, потому что наложение с двух камер очень это все как тормозит процесс. Не знаю почему, я думала, что из-за того, что качество хорошее, программа хорошая, и я думала, что только из-за качества, да, то есть из-за хорошего качества долго обрабатывается редактирование. Оказалось наоборот. То есть видео с камеры с хорошим качеством редактируется быстрее, легче, без всяких там запинок, заиканий. То есть, ну вот нет таких проблем, что не скажешь о камере, то есть о видео, которые сняты на камеру чуть похуже. Ну не чуть похуже, там даже, наверное, раза в 3 похуже. Вот. В общем, улучшаемся. Обживаемся. Медленно, но верно. Я надеюсь, вам было интересно это видео. Если вас что-то еще интересует, спрашивайте, задавайте вопросы, я обязательно вам расскажу. Ну и если вдруг я очень хочу, если вдруг я закажу все-таки эти полочки, я еще подумаю, выкатные или не выкатные. Если выкатные, удержат ли колесики вот эту столешницу, плюс стол, плюс все, что, то есть полка и плюс все, что там находится. Вот. Может быть, лучше не выкатные. Они, в принципе, двигать-то их легко. У них есть такие маленькие ножки, масенькие, и двигать их легко. Если вдруг... Я вообще как бы не собираюсь часто их двигать. Потому что вот эта часть у меня будет практически постоянно открыта, серединка, да, у меня будет. А вот эту часть я буду периодически закрывать, чтобы можно было ходить и жить как-то, да. То есть вот я даже, кстати, может быть, еще придвину сюда, а может быть и не буду. Как-то надо жить, выживать, поэтому вот эта часть я не буду закрывать, а эту часть я буду закрывать. Ну, то есть, если мне, допустим, не нужно будет большой стол, да, не нужно будет кроить прям, ну, на полкомнаты что-то, то тогда, вот, кстати, удобно будет на этом столе сейчас показывать моделирование вот этого интересного платья-спираль. Вот. Ура, я готова. Поэтому я думаю, что все-таки... мысли путаются конкретно. Я думаю, что все-таки без колесиков заказать полочки. И я думаю, что лучше
Я думаю, что лучше вот что-то типа как вот здесь. Пусть это будет, ну пусть это будет, пусть это будут все задвигушки. Может быть, не все. Ну, кстати, мне очень понравились задвигушки. Они такие классные, они прям... Я просто в восторге. И я не люблю большие задвигушки, выдвигушки, вот эти ящички. Очень не люблю, потому что в основном, когда ящик большой, дно всегда проваливается. Что бы ты туда ни ложил, со временем дно проваливается. А маленькие задвигушки, ну, они прям такие крепкие, я бы сказала, прям... Кстати, такое донышко у них такое прям крепкое. И здесь вот эта часть, она тоже крепкая, то есть, ну, не будет вот этим бугром, да, уходить. Я уверена, я надеюсь на это, по крайней мере. В общем, я думаю, что закажу эти полочки и подумаю, может быть, сделаю так же. Одна задвигушка внизу, две вверху, и, может быть, просто полочка посерединке. И таких будет две, да, с одной и с другой стороны, я уже сказала. Мне нужно будет точный размер высоты и глубины, да, наверное. Вот. Вот так вот. В общем, на сегодня все. Наверное. Я пошла порядки наводить. Вам желаю классного настроения. И закончим мы этот план. Я уверена, что... То есть я планирую закончить все-таки этот план, который мы с вами в телеграм-канале наметили, да? То есть что у нас осталось? 2 платья и брючки, которые с накидкой. И, в принципе, есть во всех 3 изделиях есть о чем поговорить. Да, есть о чем порассуждать. Я думаю, что и видео будет именно таким. Вот. И после этого, возможно, я уже займусь кепкой. Может быть, хотя бы к весне мы ее сошьем. И, как всегда, затянула процесс прощания. В общем, на сегодня я с вами прощаюсь. Желаю всем классного настроения. Всем до новых встреч!